Он ответил: «Я вспомнил, как я боялся маму больше, чем Аллаха, но затем я быстро осознал, что Аллах на самом деле наблюдал за мной все эти годы. Ведь Он сказал в Коране о том, что есть среди Его рабов такие, которые будут скрывать свои грехи от людей, однако они не смогут скрыть их от Всевышнего Аллаха. Где бы вы ни были, Аллах с вами, наблюдает за вами. Субханаллах». И он продолжил: «Я испугался ветра, но не испугался всевидящего Господа, который управляет всеми ветрами. Это как раз то, о чем нам стоит задуматься, мои братья и сестры в исламе. Тайные грехи».